Ребята, здорово всем. Вон Денис сидит. Передает приветы. Как вам такой плинтус? Вот, у нас заказчик, значит, захотел, да, чтобы был у него иголочки. Как вы к такому плинтусу относитесь? Будете вы мыть тряпочкой или пылесосом, у вас будет постоянно так шататься, а потом он просто у вас бам, и вылетит отсюда. Да, Денис? Вылетит, да.